Нижегородской области под суд попал лесоруб, который с помощью аферы вырубил на Валдае более 3000 кубометров леса. По материалам следствия, мужчина вырубил с помощью бригады, которая не имела понятия о махинациях бригадира, леса на сумму более 25 миллионов рублей. Бригадир вступил в сговор с заказчиком после того, как по официально заявленной цифре в заказе он превысил лимит по вырубке леса. Тогда и созрел новый противозаконный план по дальнейшей рубке леса, часть которого стала бы оплатой за работу. Заведено уголовное дело, сообщает МК в Великом Новгороде.